Добрый день, друзья! У нас созрела печечка. Печь серии Ангара 34 для Алексея из Нижнего Новгорода. Так, печь у нас сделана на базе трубы 530 диаметра. Сделана под заказ. Печь оснащена камин-конвектором для отопления предбанника. Вот из этой двери будет у нас выходить теплый воздух. Будет отапливать комнату отдыха. Передняя дверка у нас сделана вот такая вот, Везувий, с прижимной ручкой. Вот, очень удобная. Внизу поддувальные дверцы для захода холодного воздуха в каналы печи. Отсюда он будет выходить уже теплым. По заказу данную печку сделали мы с выносной частью равную 300 миллиметров. Вот эта ширина, или вынос вот этот вот равен 300 миллиметров. Данная печка Ангара 34 имеет сразу два типа каменки. Это закрытая каменка, вот эта, в которую будет поддаваться водичка для получения пара. Вот. И внешняя каменка открытая, вот эти вот прутья, вот эта решеточка, служит для того, чтобы сюда насыпать галыши, камешки. В первую очередь это будет служить для того, чтобы снизить резкое излучение от раскаленных стенок. По заказу нашего клиента вот эту часть мы украсили вот такими вот листиками. Камеру дождя мы перенесли, выход камеры дождя с прочистным лючком перенесли на заднюю часть. Всегда можно будет обслужить каналы дымохода, посмотреть, как там скопившаяся сажа внутри можно будет прочистить через эту дверь. Дверца для подачи пара сделана вот таким образом. Это такой вот штампованный лев, декоративные накладочки. Вот, есть в комплекте вот такая вот паровая пушка. Вот. Внутри у нас тут раскинута гофра для получения пара, чтобы водичка по ней стекала вниз. Дымоходная часть сделана. Тут камера дожига, оборот пламени. Дымоходная часть у нас сделана вот с площадочкой, как обычно мы делаем под кирпичную трубу. Шиберная задвижка. Вот такая вот печка получилась. Ждет нашего заказчика, когда он за ней приедет. Также готова печь на Саранск. Печь серии Енисей 1. Вот данная печка. Печь, значит, рассчитана для бани из двух отделений. Здесь будет стоять бак с водой в помывочном отделении. Потом здесь вот это место будет, здесь прокладываться стена, перегородка парилки и моечной. Значит, вот. Здесь отсек под галыши, каменка открытого типа. Так, сюда сложили трубу, отвод. Заказчик заказал здесь трубу, чтобы проходила в стену. Труба, значит, задвижка в комплекте идет. Вот эта задвижка снимается, вот эта труба, крутится задвижка во все стороны. На нее одевается дымоходная труба изогнутая. Вот это отвод будет направлен в стену. В комплекте есть бак 100 литров. На днях тоже будем ее отправлять в Саранск. Ну и сразу сниму. У нас тут сейчас замотанные печки в стрейч. Приедет скоро человек из транспортной компании забирать печи. Заказ на Москву. Печь серии Добрыни 3. Вот печка разобранная из двух половин. Вот нижняя часть подтопок у нее. Вот, на нее сверху ставят вот эта печь, каменка, отсек с камнями. Баком уже вот в Москву поедет. Ранее такие вроде обзоры делал на канале про эти печи.
Дальше у нас заказ на печь серии Волга 34. Вот это у нас идет на Санкт-Петербург. Так, ее замотали в стрейч, все уложили туда внутрь колосники, задвижки. Бак примотан вот к печи. Тоже ждет, когда за ней приедут. Завтра должна машина приехать за ней. Так, готова печка у нас на Княгинина. Алгара 34. Человек с самовывозом забирает ее. Так, и завтра у нас забирают печку на Ижевск. Тоже приедет машина с энергии. Это у нас печка серия Ангара 1. Печка с выносной топкой. Через стену топится. Бак 100 литров в комплекте. А здесь уже корзина для камней. Открытый каменка. Все, тоже все части мы уложили внутрь печи. Колосники, задвижки. Вот. Бак примотан. Вот, забирают с транспортной компании. Везут на терминал. Там уже упаковывают в жесткую упаковку. Вот. Все, поедет к своим заказчикам. Вот, тоже на Москву печка готова. Тоже скоро за ней самостоятельно приедет. Вот так вот. Так, друзья, работаем помаленечку. Заказывают печь, делаем. Выполняем в срок, стараемся. Вот, созваниваемся с клиентами потом по готовности. Кому-то, если нужно отправить транспортной компании, пожалуйста. Отсылаем по всей России. Многие сами приезжают, забирают с производства. Здесь мы загружаем уже машину, печь, помогаем грузить. Уже непосредственно с производства забирают. Так что вот, друзья, не теряйтесь, обращайтесь к нам за печами, заказывайте. Все сделаем в лучшем виде. Все, до свидания. Ладно.